Ты что? Последний приказ Верховного не читал? Матершинников простреливать на месте! Чего-чего? Матершинников простреливать на месте! Причем на лобном! А кто ж тогда воевать-то будет, ё-моё? Молчать! Из какого батальона? Из штрафного батальона, начальник! Ну ладно, на первый раз прощаю. Я ведь и сам недавно штрафником был, но вот видишь, кровью смыл. Чей кровью-то, ё-моё? Какая разница, смыл и все. Ну, что там у красных? Да них, пардон, в смысле, ничего особенного. Видать, к осеннему наступлению готовится. Держи, это тебе. Это тебе. А это тебе. А мне? Извини, больше нету пока. Дефицит. Слышь, махнемся на масло. Я с кем попало, не махаюсь. И потом мне нужно все сразу. И галоши, и масло. И... А какао с мясом не хочешь? Еще, может, до осени к белым 10 раз перебежишь. Че тебя зря бывать? Кто перебежит, я? Но не я же. У кого там корешок в начальничках, а? А я и не скрывал. Дамы и друзья, но жизнь развела нас по разные стороны фронта. А-ля Герком, а-ля Гер. Да, корешки у тебя, Гер, несъедобные какие-то. Шутка. Вот пуля пролетела и ага. Вот пуля пролетела и ага. Вот пуля пролетела и товарищ мой упал. Товарищ мой упал. Пал. Эй, хватит там щелкать! Дятлы! Ага. У них там что, патронов, что ли, в револьвере нету? Никак нету. Товарища, нету. Мы же сами экономить велели. Для этих патронов не жалеть. Товарищ. Оттас, мужики! Свистать всех наверх! Не надо свистать, денег не будет. Не боись, будут деньги! Все будет! Верховный к нам едет! Да и я вообще-то не пью, вы же знаете. Ну, фронтовые-то 100 грамм, сам Бог, как говорится, приказал. Да мне, понимаешь, никто приказывать не может. Ну, за победу. За победу, а? За победу. За победу-то. Ну, за победу. Ложись! Вы что, ребята, устали, что ли? Ну, отдыхайте. Неудобно получилось. Это точно. Лежа пить неудобно. Но Верховный-то орёл. Даже ухом не повел. Да он просто плохо слышит. Зато я, ребят, слышу хорошо. Конец вам пришел. Я сейчас все доложу. Хорош борщ. Вот это, понимаешь, борщ, а? Товарищ Верховный Главнокомандующий, разрешите доложить? Докладывай. Только, значит, не доверху. А борщ украинский едят. А кому война, а кому мать родна, да значит. Они вон и в баню ходят с девками. Да вы бы хоть без девок сходили, что ли? Чего-ничего, будет и на нашей улице праздник. Наше дело правое. Ты, Ген, спутал. Это ихнее дело правое, наше-то дело левое. Как ты можешь эту желтую прессу курить? У них бумага лучше. Правда, туша больно вонючая. Бульба едет. Бульба! Раз! Нет, Остап, шутка. Союзник картошку везет. Не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. И это куда ж он, понимаешь, едет? К этим, что ли? Я предупреждал, у него красная подкладка. Эй, к нам давай, к нам! Ты же белорусский! Сюда, сюда давай! Надоело уже одной икру трескать! Чего встал? Он этих, видно, боится. А я вот сейчас по ним вдарю. Пусть все видят, кто сильнее. Ах, вы по
понимаешь так, тогда и мы понимаешь так. А ну, огонь! Нет, сябры, вы уж как-нибудь сами, без меня. А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. За Россию! За Россию! За свободу! За свободу! За победу! За победу! Русская земля! Ничего слаще нет, однозначно. Земля. У меня там сахар под потолком припрятан был. За слезы наших матерей! Огонь! Огонь! Что за черт, а? Мы припасы кончили, а завоз только в среду. За слезы, значит, наших матерей! Огонь! Почему не стреляете? Нечем, товарищ главный командующий, снаряды украли. Что? Кто такой? Да я так, рядовой боец, рядовой, можно сказать, Лившиц. На моей фамилии вся Россия держится. Он это, из запаса призван. Да, плохо понимаешь, у нас с запасами. А это что такое? Может, у этих? Ген у меня. Гена? Который Гена? Андреевич или Николаевич? Оба уроды. Совершенно понятно. Гены. Мы тут ни при чем. У нас дети не плачут. Господи, когда же он замолчит? Я не могу больше это слышать. Ну, сделайте что-нибудь. Ты давай сползай туда, посмотри. Туда? Да заткнись ты. Погасли огни, птички затихли в саду, рыбки уснули в пруду, месяц на небе блестит, месяц в окошко гляди, глазки скорее замкни, спи, моя радость, усни. Сладко мой птенчик живет, нет ни тревог, ни забот. Вдоволь игрушек, сластей, вдоволь веселых затей. Все ты добыть возбежишь, только б не плакал, малыш. Пусть бы так было все дни.